Я с Минора до пешком ехала. шла. Да, до, до припиля. Сегодня будет три дня. В одной машине спала, которая не горела. Такая, но ну, стояла. Я ей только посети брала. Ни хлеб, ничего не брала. Птиц меньше в небе, чем дроном. Ну, дрон за дроном. Алексеевич, давай, тут... давайте ехать. Ради детей своих постарайтесь, пожалуйста. И сам ревет, стоит, и вы ревете. Все. Это мне ответ. Ну, давай, ну, ничего не смешного нет. Не... Поехали, Алексей. Що там, -то? <рес> ну, там да. Ну так. А де воювали? В Африке. Ви на евакуацію. Да. Ну що, поїхали? Прямо сейчас. Да, да. Одеваю, сейчас надеваю И все выкрасываю. Яишницю я начала, она у меня сгорела, в общем. Иди сюди. Иди сюди. Садять до самого останнього момента. Дождаться поки все згорить, коли хтось з близьких загине на твоїх очах. Там їх похоронили в кудись, або в огороді. і після цього тільки виїжджати. Зараз ми разом з евакуаційною групою білі Янголи їдемо в Добропілля для того, щоб евакуювати з міста цивільне населення. Цей процес вже відбувається продовж десь приблизно двох місяців після того, як російські війська прорвали лінію фронту. І відбувся такий виступ в глибину приблизно 10 кілометрів в тил до українських військ. Евакуація з міста продовжується, але станом на зараз відомо, що ще більше тисячі людей знаходиться в місті. Офіційно цифра 1800. А діти є ще там? А робота сім'ї виїхали, можуть бути возвращенці, або ж діти, які там з інших населених пунктів, які ну, в громаді не б'ються. молодой, да? Будет. Вот мальчик, вот 15 лет, он поклон, сейчас на проходе. Что? 15 лет И А сестре сколько лет? 22. А батек ваш где? Нет. Умер или погиб? Погиб. Покровский, да? Да. Ну, прилет был, да, чешу? А, да. троном. Троном, да? Да. А в школу что? Или ты уже Я закончил школу. А закончил школу? Ну, этом... Сейчас приедут сотрудники наши, понял? Мы поедем к сестре, возьмем сестру, и поедем к маме. Все помогут, сопроводят, это все будет бесплатно. Uh -huh. Не переживай, не бойся, волос не обидит, беде не бросит. А здесь вы у кого живете? Здесь нам предоставили дом. Иди сюда, Да. Вот тебе и ветер, да? да. Давай, да? Да, да, все мы тут закроем. Спускайтесь. Чтобы не залетел падлу сюда. Кого бы ты хотел подступить? Не знаю, можно театрального актера. Вот это я понимаю. Экшена тебе и так уже в жизни хватило за твои 15 лет, да? Начиная с Покровска. А говорят с мамой про то, чтобы выезжать, съездить. Мама не планировала, или планировала? Мы собираемся выехать. А, просто... дали, да? Да. Вот, вот. Мама больная, она сейчас работать не может. Сестра за нее. Мы собираем деньги, чтобы выехать. И также мы смотрим ну, по всей Украине дома. Потому что, ну, дорого. <таспула> Росія вам де дав дій мама, дебить справа. 15-річного Данила біля Янголи передали півінальній поліції. Зараз екіпаж з юналами поїхав додому, до хлопця. Там перебуває мама. Вони її мусять сьогодні разом з її дітьми евакуювати. У Данила є старша сестра, їй 21 рік. Вона працює в добропіллі. Мало не єдиному працюючому магазині тут. Часто буває, що подають заявку а потім відмовляють. Та часто, ну, з 10 половина точно. Ну, важко, да, з людьми. Просто вони сидять до самого останнього моменту, додався, поки все згорить, коли хтось з близьких загине на твоїх очах, там їх похоронили в палісадні кудись або в огороді. І після цього тільки виїжджають. Можна було запобігти. Можна було вивезти побільше речей, можна було врятувати життя своїх рідних. Та важко, але ну, кому зараз легко. Це важко починатися з нуля. Ну, я сам уже... Ну, ми, в принципі, всі, хто в білих янгелах, ми всі переселенці. І декі, всі по декілька разів переселенці. Ми розуміємо, як це важко з нуля все починати. Ну, але ж життя не зупиняється, потрібно жити далі. Люди похилого віку, Ну що, вони зря скільки прожили, зраз скільки виховували внуків своїх дітей. Ну, хоча хоча пораді... Заради своїх близьких треба жити, а не так удосидіти за стіни триматися. Ще два місяці тому добропілля було тиловим містом, і ми могли заїжджати в це місто спокійно, аби пообідати чи попити каву. Зараз інфраструктура міста дуже поруйнована. Заїзд в саме місто максимально небезпечний, тому що контролюється. Дронами. Ми зараз перебуваємо на автостанції, Вона ще ціла, але звісно вже не працює. Прямо у дворах житлових будинків. снаряд від реактивної артилерії не розірвався. Ну, отак він і стерчить в дорозі. А куди ви? А ви самі тут живете з сім'єю? А, е а есть желание выехать? Нет. А я здесь это вот останусь. Я думаю, что дальше не пойду. А если пойдут, что делать? Помните в Александровку? Вряд ли я никуда не собираюсь текать Я уже устал. А сколько вам год? Уже около 80. У меня он дочка в Харькове. Ну давайте к дочке отвезем. Да, да ну дочка переживать за вас будет. Переживает. Позвоните дочке по интернету, скажите, что мы можем... У нас интернета здесь нет. Да у меня есть номер телефона дочки, скажите. Сейчас мы так по видео ему позвоним, чтобы она его сейчас отругала и он поехал с нами. Лера дочь, да? Ага. А что я поехал? Ну, там бросать все это сам. Кого? Ну, квартиру в смысле. А что там в квартире хорошего? Сейчас кап прилетит, это ничего не останется. Ну, когда не останется, тогда и. А, а там может и вас не остаться же. Ну и хрен с ним, тогда и вообще хорошо. Не будет переживать будешь. Валерия, добрый день. Успокоиться все. Ага. Помогите нам это мужчину эвакуировать к вам. выпендруется как только может. Мы с белых ангелов. Да, спасибо. Как нам его аргументировать, чтобы он поехал к внукам? Смотрите, до слез ребенка доводит своего. Ну да. У Я... вас есть где жить ему? Есть, мы плюс квартира Сейчас наручники вас оденем и повезем к дочке. Как вас звать? Как звать? Сергей. А отчество? Сергей Алексеевич. Алексеевич. Алексеевич, давайте. Я понимаю. Поедем сейчас паспорт возьмем. Знаете, ну до слез доводите ребенка. Ты прекратила это самое. Я тебе уже сколько дозвониться не могу. А у нас тут интернет отрубили, все тут отрубили. Алексеевич, давай, тут... давайте ехать. Ради детей своих постарайтесь, пожалуйста. И сам ревет стоит, и вы ревете. Все, это мне от ветра. Да от ветра точно. Лицаринка -то ага. А она знать не будет. Умрете и все. А потом что делать? Потом идете вас увозить. Ничего смешного нет. Поехали, Алексеевич. Она хочет с папой со своим побыть. Она вас любит, понимаете? У вас есть ну, кому ехать. Давай пять и едем. Да. Все, мы договорились, сейчас мы с ним поедем. Ну пять дал? Что, обманщик или что? Нет. Алексей. Ладно. Все, едем. Едем, едем. Молодец. Едем? Все. Валерия, ждите папу. Все. Мастей. Давайте. Поехали, сейчас мы с ответом пешком не ходили. А что тут такое? Нормально, ноги рассказываются. А хочет так ни капец. — Вот стены, да, не пускают? — Да. — Стены — это дело временное, а семья — это дело постоянное, вы понимаете это? — все правильно. — Что, алексей какие у вас поверх? — Мой висок один, не думал где не ней ехать, елки-палки. — Ну надо, отец, надо. А? — Вам на вашем преклонном возрасте надо а? с родными побольше побыть. Ну что там воевали, да? Ну да. А де воювали? В Африці. В Африці воювали? Ага. Ого. Були, ну, военные там. Все времена везде были. Ну надо, чтобы забрали вот это. Та шпальми тваша. Ножи о... метать умеете. Ножи умеете метать. Ага. Служба была такая. А, а кем служила? Я спецназ. А ты в каком году были? 73-74. Вот палочку что же говорит? А то уж. Без нее как-то и не это то Фу. Так, так, так. Так, так, так. У меня разбомбили, я перебрался к матери. Ну она... так может мы с матерью заберем и отвезем? Куда? Куда он, так я На улице не саньтесь, он поможет с расселением. Ну просто смотрите, я сейчас ну, обстрел. Вы спрятаться да. можете, а она не сможет. Я не, я не прячусь. Ну, и что? Я наоборот молю Бога, чтобы она шарахнула и как блин, ну зачем? Размазала. Да? Правда? Ну, это абсурд. У меня мина лежит, это где? во дворе. Какая между, мина? Между кухней. -то. Дрон на... упал. А дрон сам где? И дрон валяется рядом. Там все кишки валяются. Он взорвался, зачем не взорвался? Нет, он не взорвался. Понятно. Если взорвался, у меня бы там... А, а, а. Вот. Он лежит. Сейчас человек туда приедет, посмотрит. И, И я, у меня рядом столик там стоит. Чай пьем. Ничего не боимся уже в этой жизни. И первая же улица направо будет. Где она? А, вы же достали его? Все, вон? Не, я его не трогал, он тут взял, а, так все. А, стоп, стоп. Отходите, может поедем? Да нет, наверное, я на месте буду. А что тут делать? Тут не врачей, никого нема. Нам уже врачи не помогут. Не, ну вы так тоже себя настроили, знаете, что все, я тут помру. Так, а ну тихо, да Ну а как? Тихо, тихо. Да. Дрон. сейчас. Вон он летит, вон он. Под а это не ловит его нифига. Вы не будете ехать, да, ну хрена? Нет. Вы будете ехать? Может телефон вам оставить, на его для что поедем? Да оставьте, ну. А не было такой болтичный? Сантейн. Нет. Это чья? Российская чья. Вот видите, алюминиевый. Я так, я так понимаю, российская летела, Смотри. а наши, наши хлопцы ее обезвредили, нет, да? и она Нет, хала. смотрите, видите, алюминиевый полностью корпус. Угу. Называется БТ-40. Угу. БТ-40 это используют россияне, угу. у нас таких нет. Ну, ну вот я ж, я ж поэтому спрашивал, думаю, мало ли. на будинки в Добропиле виглядає вот так. Інфраструктуру руйнують, дуже сильні обстріли міста. Сьогодні велика активність російських FPV, ударних дронів, але є квартали міста, які набагато менше поруйновані, вцілілі будинки. Проте, якщо порівнювати добропілля з Костянтинівкою, наприклад, то добропілля набагато спорожніле місто тут набагато менше цивільних мешканців. Вы на эвакуацию? Да. Ну что, поехали? Прямо сейчас? Да. Да. Шо. Ну дайте мне хоть несколько не минут. Ну так собирайтесь. Потому что мне там я ешь не заготовиться. Ну собирайтесь, сколько вам времени надо? Ну да, сколько дадите? Что брать, что сейчас относительно? Ну вот сейчас этот чемодан он готов уже. Чемодан готов. И в сумку там кое-что еще положу. Все. А у нас на улице там серыбу стоит. прямо около подъезда да. Одеваю, Сейчас надеваю. И, и все выбрасываю. Я там яичницу начала, она у меня сгорела, в общем. Соберу себе вот это вот то, что приготовила. Сок возьму. А я взагалі вместе сильно стреляю зараз? Сильно стреляют. Каждый день стреляют и ночью, и днем все время стреляют. Все время и дом трясется, сотрясается. А я сижу, жду, никаких сигналов. Телефон никаких сигналов не дает. Так, значит, это, это сюда. Ой, не забудь бы, что у меня где лежит. А багато людей выезжаю. У вас у всех бутылка. Да я выезжают? одна. Я одна. Во всем подъезде я одна. Да, Наверное, самолет. Это был не самолет. Ну ]No, ладно, это не. Ну бабу Кристо ради, простите меня, А, перестаньте, что вы. Все хорошо, Что вы Пожалуйста, потому что. Да за что вы это? За что вы извиняетесь? А? За что вы извиняетесь? За то, что вы мне. Я ждать вас заставляю. Я никак. Это мне Катя не перезвонила. что страшного. Я бы приготовилась. Я бы приготовила. Все хорошо, это стола? ничего не отвечает. Да. И как бы она вам дозвонила? Название яйца. Да? Нет. А? Нет, не, я тебе. А вы. Пока. Вот. Не... Ну, посмотрите, потом, может быть, поздно просто. Ну правда, а может оставить тебе это? На яйца возьми. Ставьте, ставьте. не хочу я яйца, не хочу оставить. Давайте. А это я с собой возьму, да? Давай. Захват Вы я знаете, вы просто едете, там... Я позвоню обязательно. Ну, смотрите, не а, да, че... Мне надо до Днепра, меня там ждут. А? Меня а? воды Одессе ждут. Я с Минора до пешком, вот, вот, Мисла. Вот, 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 да да сс... да, да Тут меня немножко мотоциклом подвезли. И все, грамотно. А сколько же вышли шли Один день, второй, это сегодня будет три дня. Вот в одной машине спала, которая не горела, а, а такая, ну, стояла. Я там и спала. Потом второй раз, вот, то не дойду. ноги. У нас старая, сила мне 70 лет. Я, я думала, не дойду и все. Видите, а в видите, ты не дойдешь. А дорогу, как вы нашли? Вы знали, как пешки Нет, я просто искала в домах, спрашивала в людей и шла. Я не знала дочка того. А что ж вы эти три дня ели? А я брала с собой по банк в банках. Уже не есть ничего, дочка, не Сих... Боже, а как вы через выходили? Там же стреляют, там же бои. Вот и иду, это, и где посадка, и дрон летит, и я в сторону, да, ну, посадку. Потом пролетел, я обратно шла. В общем, уже на риск. Птиц меньше в небе, чем дроном. Ну, дрон за дроном. Вышла на улицу, посетила, три дрона пролетела. Ну, разве это можно выйти? Какие нервы как? Да сидела до последнего. А, а все ж ничего не езда, не заезжает в диско? Не нет, Полотно. нет, военные. Я к ним не обращалась, они вот ко мне хорошо относились. И ну, а, звонили это, я в Чехию могла звонить, у них в подвале интернет есть. я детям звонила, мама. и дети деньги присылали, говорили, выезжай, я не выехала. А что ж вы не выехала? Бабушку смотрела, чужую, которая, которой 85 лет. Бросили, и никому не надо было. А с мамой вот так выходит, никто не захотел? Вы сама пошли, да? Никто. Все там, в подвалах. Кравчучка, а на ней же как сумка, я туда сложила. Рюкзак наложила и в эту сумку наложила. Что выбрала с собой? Я ей только пассеты брала, ни хлеб, ничего не брала. Ни слез уже нету, ничего уже нет. Уже все. Нервы на пределе.